Здравствуйте. В эфире программа «Без рецепта» и я, ее ведущий, доктор Брандт. Сегодня у нас в гостях руководитель лаборатории пульмонологии Московского государственного медико-стоматологического университета, доктор медицинских наук Кирилл Алексеевич Зыков. Здравствуйте, Кирилл Алексеевич. Добрый день. Начнем прям, как говорят англичане, sharp to the point, быка за рога. Какие причины вызывают кашель? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, необходимо понять суть кашля. Суть кашля состоит в том, что это защитная реакция организма. Она заключается в том, что необходимо очистить бронхиальное дерево от инородных предметов. И для этого что происходит? Происходит раздражение кашлевых рецепторов, происходит глубокий вдох, и после этого быстрый толчкообразный выдох, который и очищает бронхиальное дерево. Соответственно, кашель, если он острый, это кашель длится в течение менее чем 3 недель, если он острый, то основные причины, которые приводят к раздражению соответствующих рецепторов, это как острый бронхит, наиболее частая патология, часто встречающаяся, соответственно, с которой часто встречаются терапевты, пульмонологи и врачи других специальностей. Это такие заболевания, но помимо острого бронхита, причины острого кашля могут быть такие заболевания, как тромбоэмболия легочной артерии, тяжелые заболевания, как застойная сердечная недостаточность и другие. Попадание инородных тел. Абсолютно верно. Поэтому необходимо дифференцировать причину этого кашля. Остро возникшего кашля. Также такая же ситуация и с хроническим кашлем. Хронический кашель может вызываться и обструктивной патологией легких, такая как хроническая обструктивная болезнь легких, бронхиальная астма. Обструкция, слово закупорка. Абсолютно верно. Я перевожу просто постоянно с медицинского на русский. На обычный язык. Да. Я знаю, что некоторые люди, устав от кашля, который выматывает иногда, в том числе и по ночам, не дает спать там, и так далее, принимают препараты, подавляющие кашель. Это правильно или нет? Вы знаете, несмотря на то, что вопрос сам по себе прост, ответить на него достаточно сложно. Здесь необходимо сказать еще об одной характеристике кашля – это его продуктивности, то есть наличие или отсутствие мокроты у пациента. И поэтому, если мы говорим о непродуктивном, сухом кашле, который изматывает пациентов, от которого у пациентов болят межреберные мышцы, болят мышцы живота и так далее, который не дает им заснуть, они реагируют на все внешние раздражители, в этом случае, в этом достаточно узком диапазоне, возможно применение прямых противокашлевых средств. Но спектр и область применения прямых противокашлевых препаратов достаточно невелики. Необходимо определить причину кашля в первую голову, и все наши воздействия должны быть в первую голову направлены на устранение причины, которые привели к его возникновению. Если же кашель продуктивный, то наша задача принципиально иная. Не подавить кашель, а, соответственно, сделать, чтобы он приводил к максимально эффективному хождению бронхиального секрета, и чтобы максимально эффективно отходила мокрота. И если секрет вязкий, чтобы препараты, которые применяет пациент, приводили к разжижению бронхиального секрета и улучшению его отхождения. По сравнению с предками, современный человек чаще подвержен заболеваниям, сопровождающихся кашлем. По мнению врачей, это связано с видоизменением возбудителей инфекционных заболеваний. Взять, к примеру, тот же вирус гриппа H1N1. Еще несколько лет назад его просто не существовало, а теперь уже дело дошло до пандемии. Другая причина участившегося кашля – ослабление иммунитета. Это приводит и к осложнениям кашля, бронхиту и пневмонии. Отсюда вывод – кашель надо обязательно лечить. Здесь полезно обильное теплое питье, которое выводит из организма токсические вещества, оставшиеся от возбудителей инфекции. Не лишним будет пропарить ноги и растереть стопы. Дело в том, что переохлаждение ног приводит к спазму сосудов верхних дыхательных путей, тем самым открывая ворота инфекции. А разогревающие процедуры запускают обратный процесс. При кашле, читай простуде, нужно укреплять иммунитет. Для этого нужно гулять на свежем воздухе в среднем темпе, чтобы не было одышки. Что же касается лечения самого кашля, то здесь главное помочь организму вывести из бронхов скопившуюся мокроту. Для этих целей была создана группа препаратов под названием муколитики. А что необходимо учитывать при выборе лекарственных препаратов? Он должен нормализовывать
вязкость секрета, чтобы он не был слишком вязкий, на что очень часто жалуются наши пациенты, и, соответственно, он должен стимулировать отхождение этого секрета, то есть стимулировать работу ресничного эпителия, этого эскалатора в бронхах. Ну хорошо, а какой же препарат надо выбрать при этом? Как он должен, вот, как его можно охарактеризовать? Говоря о препаратах, наиболее часто применяются сейчас это препараты, так называемые муколитики, которые способствуют разжижению бронхиального секрета. И основная триада, которая применяется нашими пациентами, это препараты ацетилцистеина, карбоцистеина и препараты амброксола. При этом амброксол обладает наиболее комплексным действием, потому что уже показано, что он нормализует вязкость бронхиального секрета, он делает его более жидким, пациентам легче откашливать этот секрет. И, наверное, уникальным свойством амброксола является как раз влияние на ресничный компонент, то есть он улучшает работу ресничного аппарата клеток, он улучшает эвакуацию бронхиального секрета из легких. Поэтому, по сути дела, вот амброксол, он обладает наиболее таким комплексным действием. Но учитывая название передачи без рецепта, то одним из главных критериев, наверное, выбора это является безопасность препаратов. Потому что те препараты, которые пациенты могут получать без рецепта, они должны быть в первую голову максимально безопасными. Плюсами амброксола является это действительно очень хороший профиль безопасности. Недавно в аптеках появился новый препарат на основе амброксола «Флавомет». Он помогает вылечить кашель, возникающий при ОРВИ, остром и хроническом бронхите, пневмонии и других заболеваниях. Флавомет обладает двойным действием, делает вязкую мокроту более жидкой и помогает ее выведению из дыхательных путей. Флавомет выпускается в двух формах – растворе для приема внутрь и таблеток. Поэтому его можно принимать как взрослым, так и детям, начиная с раннего возраста. Особенностями раствора «Флавомет» является его приятный вкус и аромат, что, несомненно, понравится детям. В упаковку раствора «Флавомет» вложена мерная ложка, что позволяет точно дозировать препарат. Что касается таблеток «Флавомеда», то они имеют один из самых маленьких размеров среди препаратов на основе амброксола, благодаря чему их легче глотать. Всей семье даем совет пить при кашле «Флавомет». А как правильно принимать лекарственные препараты от кашля, чтобы эффект от лечения был максимальный? Говоря о правильном применении лекарства, здесь всего лишь несколько основных моментов. Это не нарушать режим его приема. Если мы говорим вот о амброксоле, как наиболее таком сбалансированном препарате из группы муколитиков, то это преимущественно трехразовый прием. И самое главное – это адекватный водный режим. То есть человек должен принимать достаточное количество жидкости при приеме этого препарата. Дорогие друзья, добавить особо нечего. Единственное, что хочу вам сказать точно, что если вы кашляете больше какого-то определенного времени, связанного с острым респираторным заболеванием, или гриппом, или и так далее, надо, конечно, обратиться к врачу, потому что это действительно тревожный симптом, который может говорить о гораздо более серьезном заболевании, чем ОРЗ. А что касаемо того, что надо быть здоровым и богатым, и лучше быть здоровым и богатым, чем бедным и больным, я думаю, я никого не удивлю этим. Поэтому чем меньше вы будете болеть и кашлять, тем более вы будете богатым и здоровым. Спасибо большое, было очень интересно, а наша программа продолжается. Бронхиального секрета, он делает его более жидким, пациентам легче откашливать этот секрет. И, наверное, уникальным свойством амброксола является как раз влияние на ресничный компонент. То есть он улучшает работу ресничного аппарата клеток, он улучшает эвакуацию бронхиального секрета из легких. Поэтому, по сути дела, вот амброксол, он обладает наиболее таким комплексным действием. Но учитывая название передачи без рецепта, то одним из главных критериев, наверное, выбора это является безопасность препаратов. Потому что те препараты, которые пациенты могут получать без рецепта, они должны быть в первую голову максимально безопасными. Плюсами амброксола является это действительно очень хороший профиль безопасности.
Недавно в аптеках появился новый препарат на основе амброксола «Фоловамед». Он помогает вылечить кашель, возникающий при ОРВИ, остром и хроническом бронхите, пневмонии и других заболеваниях. Фоловамед обладает двойным действием, делает вязкую мокроту более жидкой и помогает ее выведению из дыхательных путей. Фоловамед выпускается в двух формах – растворе для приема внутрь и таблеток. Поэтому его можно принимать как взрослым, так и детям, начиная с раннего возраста. Особенностями раствора «Фоловамед» является его приятный вкус и аромат. Тяжелые заболевания, как застойная сердечная недостаточность и другие, Попадание пневмония. инородных тел. Абсолютно верно. Поэтому необходимо дифференцировать причину этого кашля. Остро возникшего кашля. Также такая же ситуация и с хроническим кашлем. Хронический кашель может вызываться и обструктивной патологией легких, такая как хроническая обструктивная болезнь легких, бронхиальная обструкция астма. слова закупорка. Абсолютно верно. Я перевожу просто постоянно с медицинского на русский. На обычный язык. Да. Я знаю, что некоторые люди, устав от кашля, который выматывает иногда, в том числе и по ночам, не дает спать там, и так далее, принимают препараты, подавляющие кашель. Это правильно или нет? Вы знаете, несмотря на то, что вопрос сам по себе прост, ответить на него достаточно сложно. Здесь необходимо сказать еще об одной характеристике кашля – это его продуктивности, то есть наличие или отсутствие мокроты у пациента. И поэтому, если мы говорим о непродуктивном, сухом кашле, который изматывает пациентов, от которого у пациентов болят межреберные мышцы, болят мышцы живота и так далее, который не дает им заснуть, они реагируют на все внешние раздражители, в этом случае, в этом достаточно узком диапазоне, возможно применение прямых противокашлевых средств. Но спектр и... Здравствуйте. В эфире программа «Без рецепта», и я ее ведущий, доктор Брандт. Сегодня у нас в гостях руководитель лаборатории пульмонологии Московского государственного медико-стоматологического университета, доктор медицинских наук Кирилл Алексеевич Зыков. Здравствуйте, Кирилл Алексеевич. Добрый день. Начнем прям, как говорят англичане, sharp to the point, быка за рога. Какие причины вызывают кашель? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, необходимо понять суть кашля. Суть кашля состоит в том, что это защитная реакция организма. Она заключается в том, что необходимо очистить бронхиальное дерево от инородных предметов. И для этого что происходит? Происходит раздражение кашлевых рецепторов, происходит глубокий вдох, и после этого быстрый толчкообразный выдох, который и очищает бронхиальное дерево. Соответственно, кашель, если он острый, это кашель длится в течение менее чем 3 недель, если он острый, то основные причины, которые приводят к раздражению соответствующих рецепторов, это как острый бронхит, наиболее частая патология, часто встречающаяся, соответственно, с которой часто встречаются терапевты, пульмонологи и врачи других специальностей. Это такие заболевания, но помимо острого бронхита, причины острого кашля могут быть такие заболевания, как тромбоэмболия легочной артерии. Дело в том, что переохлаждение ног приводит к спазму сосудов верхних дыхательных путей, тем самым открывая ворота инфекции. А разогревающие процедуры запускают обратный процесс. При кашле, читай простуде, нужно укреплять иммунитет. Для этого нужно гулять на свежем воздухе в среднем темпе, чтобы не было одышки. Что же касается лечения самого кашля, то здесь главное помочь организму вывести из бронхов скопившуюся мокроту. Для этих целей была создана группа препаратов под названием муколитики. А что необходимо учитывать при выборе лекарственного препарата? Он должен нормализовывать вязкость секрета, чтобы он не был слишком вязкий, на что очень часто жалуются наши пациенты. И, соответственно, он должен стимулировать отхождение этого секрета, то есть стимулировать работу ресничного эпителия, этого эскалатора в бронхах. Ну хорошо, а какой же препарат надо выбрать при этом? Как он должен, как его можно охарактеризовать? Говоря о препаратах, наиболее часто применяются сейчас это препараты так называемые муколитики, которые способствуют разжижению бронхиального секрета. И основная триада, которая применяется нашими пациентами, это препараты ацетилцистеина, карбоцистеина и препараты амброксола.
При этом амброксол обладает наиболее комплексным действием, потому что уже показано, что он нормализует вязкость. Область применения прямых противокашлевых препаратов достаточно невелики. Необходимо определить причину кашля в первую голову, и все наши воздействия должны быть в первую голову направлены на устранение причины, которые привели к его возникновению. Если же кашель продуктивный, то наша задача принципиально иная. Не подавить кашель, а, соответственно, сделать, чтобы он приводил к максимально эффективному хождению бронхиального секрета, и чтобы максимально эффективно отходила мокрота. И если секрет вязкий, чтобы препараты, которые применяет пациент, приводили к разжижению бронхиального секрета и улучшению его отхождения. По сравнению с предками, современный человек чаще подвержен заболеваниям, сопровождающихся кашлем. По мнению врачей, это связано с видоизменением возбудителей инфекционных заболеваний. Взять, к примеру, тот же вирус гриппа H1N1. Еще несколько лет назад его просто не существовало, а теперь уже дело дошло до пандемии. Другая причина участившегося кашля – ослабление иммунитета. Это приводит и к осложнениям кашля, бронхиту и пневмонии. Отсюда вывод – кашель надо обязательно лечить. Здесь полезно обильное теплое питье, которое выводит из организма токсические вещества, оставшиеся от возбудителей инфекции. Не лишним будет пропарить ноги и растереть стопы.